Okay, so now it's our time for the public lecture about community goals. Ну что, сейчас пришло время начать нашу вступительную общую лекцию о Джун Юань Цигун. So, okay, moment. Now I will open PPT so we can see now. Where is it here? Сейчас я открою презентацию, нам по ней с вами будет легче обучаться. Okay, so today is the first day about the Dunyuan Qigong, especially the first level. I will give in general introduction what the Dunyuan Qigong is. Сегодня первый день нашей практики цигун, джуньянь цигун, и я вам дам общее вводное понимание о том, что такое наша практика и что такое цигун. We will make this big system simple and then try to understand with our common language what it is. Эту большую запутанную тему мы постараемся упростить и затем объяснить общим и понятным языком, чем мы с вами будем заниматься. Okay, as we know, just like here what I wrote, what the Dunyuan Qigong is. Dunyuan Qigong is a simple science of life. Как я здесь уже написал, какое мы можем дать определение Dunyuan Qigong? Dunyuan Qigong – это простая наука о жизни. A simple science of life, that means this system deal with the life, and deal with the life, but for what? И, как мы уже говорили, это система работы с жизнью. Но что такое жизнь? С какой жизнью? Originally, Dunyuan Qigong came from the Shaolin Monastery area, and it's last more than 5,000 years. Изначально практика Dunyuan Qigong зародилась на территории монастыря Шаолин, и длится она уже больше 5000 лет. When we know more, we will know the secret about this system in Shaolin Monastery. Когда мы углубляемся в изучение этой системы, больше секретов мы изучаем, когда мы учимся в монастыре Шаолин на ретритах. We say Dunyuan Qigong is a simple science of life, but science about life, we need to research the life, what we need to research. И мы говорим, что Dunyuan Qigong – это простая наука о жизни. Наука подразумевает собой исследование. Так что мы с вами исследуем? I'm sure first what we care about it, we want to do is to deal with our health. We don't want to get sick, put the tube in our mouth and use a breathing machine to heal. Прежде всего, мы исследуем себя с точки зрения здоровья, исследуем то, как мы можем укрепить свое здоровье. Да, мы не хотим в конечном итоге оказаться лежа с трубкой во рту на искусственной вентиляции легких. We know that health is the whole life, the whole history of human beings project. We always need to do, always need to research how to hold our good health for the body. Мы знаем, что восстановление и укрепление здоровья – это проект длиной во всю жизнь. Мы изучаем и исследуем, как мы можем укреплять тело, поддерживать его в хорошем состоянии. Ancient China. For example, even the emperor Qin Shi Huang started to ask a lot of people, Taoists, to research was how to get longevity. Древний император Китая Чин Шэнь Хуан начал расспрашивать даосов, различных мудрецов, о том, как он может сохранить долголетие. So the Qigong in general is a system with practice to do something, keep our life longer and heals. В целом, цигун – это практика, которая позволяет нашу жизнь сделать длиннее и прожить ее в здоровом теле, в здоровом состоянии. Цигун this way, it uses its own way to deal with energy. From the energy point of view, deal with our heals.
Цигун использует определенный подход с точки зрения энергии и через энергию воздействует на состояние здоровья. So this system, Qigong, this Zhongyuan Qigong is a system to use different exercises in order to improve our health and keep the heart, our health and no sickness. Цигун – это определенная техника, которая позволяет воздействовать на наше здоровье, улучшать его, либо поддерживать в хорошем состоянии. Certainly, just like in ancient China, we said, the Dao system or Qigong system, this is also like medical system in the history, because it deals with the sickness, deals with how we heal the sickness, how we recover, how we keep the health forever. Как мы говорили уже в Древнем Китае, практики цигун и практики даосизма одной их частью можно отнести к медицинским системам или к системам оздоровительным, потому что внутри этих систем изучаются болезни и изучается то, как вернуть человека к здоровому состоянию. We call it qigong because this system starts from qi. Мы говорим цигун. Cultivate qi, develop qi, to use qi. Цигун, то есть эта система базируется на ци. Мы культивируем ци, мы трансформируем ци и взаимодействуем с ней, развиваем ее. But what the qi is, and then we will specially deal with it to talk about what the qi is. Что такое ци? Об этом мы поговорим отдельно. In ancient China, a lot of, now we can call it scientists, started to research how we can make our body to live longer and no sickness. В Древнем Китае многие ученые того времени начали исследовать, как можно жить дольше, оставаться здоровым. Finally, they found two directions. One direction is to use external way, to use like mercury, lead, to refine them into golden pills. After you use this pill, it's called done. And then your body will change, you will not die. И они нашли два подхода. Один подход – это внешний подход, то есть когда мы используем какие-то внешние материалы. В их случае это были свинец и ртуть. Через взаимодействие этих двух элементов получалась золотая пилюля, которая называлась дан, и при ее употреблении можно было достичь бессмертия. But this way, later, some people, they died, and so people don't know that is what's happened. One doctor said, this hair poison, they killed people, and then this method stopped it. But still people believe there is a way with these kind of pills, like Chinese culture, histories. This can help people to upgrade. И многие люди, пытаясь реализовать, притворить этот метод в жизнь, к сожалению, умирали, потому что многие врачи говорят, что внутри этих элементов содержится яд. Но по-прежнему есть ряд людей, которые убежден, что можно таким образом создать эту золотую пилюлю бессмертия и продолжают с этим экспериментировать. Another way is internal way. You need to refine qi into the golden pill, your internal pill. And this internal pill can keep you your health state always. Но есть и другой подход. Это внутренний подход, когда мы взаимодействуем со своей внутренней энергией, с ци, и внутри своего тела начинаем ее трансформировать, создавая внутри тела эту ту самую золотую пилюлю, которая способствует сохранению здоровья и долгожительству. As we know, even this modern society, still so many people are looking for the method how we can keep our life healthy. Мы знаем, что в современном обществе многие люди задаются вопросами, как сохранить свое здоровье. So we are looking for also external methods. Different food, different tablets, different tablet, and different kind of medicine or something else. Even change gene, external way. И мы все время
В современном мире находимся в поисках какого-то внешнего подхода. Различные препараты, лекарства, да, внешние, например, диета, либо даже использование изменений на генетическом уровне. But until now, still we see so many people have a great hope and to think we will find some external way, or pills or something else which will prolong our life. И на текущий момент мы видим, что у многих людей по-прежнему сохраняется эта надежда найти какую-то волшебную таблетку, найти какой-то волшебный внешний способ, который сможет продлить нашу жизнь. Even we know like Google company, there are some specialists, they said, soon, probably after 10 years, the method will appear which can help people to live more than 1,000 years. И в компании Google говорят, что, возможно, лет через 10 они найдут какой-то способ, какой-то инструмент, который позволит людям жить и дольше 1,000 лет. Yeah, we know from Qin Shi Huang dynasty until now is more than 2,000 years have passed. Still, human beings are looking for the way to keep good health, to prolong our life. И посмотрите, со времен правления Чин Шэнь Хуана прошло уже больше 2000 лет, и во все времена люди ищут эти инструменты, как бы сделать так, чтобы сохранить здоровье, чтобы продлить жизнь. So ancient China finally they found a way with this meditation way, energy changing way, and then we really can get a perfect, excellent result, miracle result. И в Древнем Китае был раскрыт именно этот внутренний подход, когда через медитацию, через упражнения внутри себя можно реализовать вот эту самую цель и создать maybe, чудесный результат. Yeah, maybe people didn't get the result what they hoped, the physical body to live as long as possible, but they really recognized what the life is. И, может быть, люди не достигли того результата, на который они рассчитывали, чтобы их физическое тело жило вечно, но они в итоге познали и поняли суть жизни. Because we do need to know, and people want to know what their life is. Потому что нам действительно нужно знать, и все люди хотят узнать, что же на самом деле такое жизнь. In our life, almost for everybody, we always have the question, who I am, where I come from. Почти каждый человек в своей жизни задается вопросом, кто я, откуда я пришел. Yeah. This kind of philosophic question, yeah, last 1,000 years, always people ask the same question. Это философские вопросы, которыми люди задаются тысячи и тысячи лет, всегда. But who can give us the answer? Но кто же даст нам ответ? Yeah, during this kind of research, how we can make our life longer and get longevity, and then suddenly people get there, they found, oh, life is this way. It is not only physical body. И люди начинают исследование, исследуя здоровье и долголетие. Как можно этого достичь? А на этом пути с ними случаются какие-то глубинные понимания. Они понимают, что такое на самом деле жизнь. And then people understand the life. Life has three factors. Yeah, we have our body, our qi, and our shen. И в какой-то момент человек понимает, что жизнь состоит из трех факторов. У каждой жизни у человека есть физическое тело, есть жизненная сила или энергия, и есть шень. If we continue to ask what the body is and who I am, and then you meditate, and then you started to find, oh, you like yin yang. Two kind of rotation exist. И продолжая задаваться этим вопросом в своей медитации, что такое жизнь, кто я? В какой-то момент вы можете увидеть две энергии, которые вращаются вокруг друг друга, подобно символу инь и ян. Then we continue to ask, what's this? What's this yin yang? We meditate. И в своей медитации nothing.
exist. И в своей медитации мы продолжаем задаваться вопросом, а что такое иньян, и уходим глубже. И за иньян мы приходим к тому, что ничего не существует, пустота. Continue meditation, meditate, meditate, still empty. Продолжаем медитировать, и там по-прежнему все пусто. So in Chinese Taoism, the principle is where we say, where we come from, they say, Tao produce one, one produce two, two produce three, three produce everything. So everything, the life, come from Tao. И когда в китайской философии, в даосизме, объясняется теория происхождения мира, говорится, что Дао породило единицу, единица породила двойку, двойка породила тройку, и тройка породила все множество вещей. То есть все происходит из Дао. Okay, so we research the life. We need to research from body, energy and spirit. And from yin yang, from empty, from Tao. Try to understand what the life is. Когда мы исследуем жизнь, мы исследуем жизнь на различных уровнях. Мы исследуем жизнь на с точки зрения физического тела, энергии и духа. Исследуем жизнь с точки зрения иньян, исследуем жизнь с точки зрения пустоты, с точки зрения Дао. В конечном итоге мы приходим к пониманию, что же такое жизнь. So now let's see. At this moment, as a life, we have body, energy, and spirit. На текущий момент жизни мы можем сказать, что тот вид жизни, который из себя представляет человек, состоит из тела, энергии и духа. So in this level, we need to research the life. We need to research what the energy is, what the spirit is, what the body is. То есть нам необходимо исследовать, что такое энергия, что такое дух, а что такое тело. Yeah, because as a life, we have these three factors. Как у жизни у нас есть эти три фактора. If no physical body, that is not human being. Если нет физического тела, то это уже не человек. If no energy, also not human being. Если нет энергии, жизненной силы, это тоже не человек. Our brain needs work, need energy. Our lungs, our heart, our body. Move or movement need energy. Наше сердце, наши легкие, наше тело для того, чтобы двигаться, все это требует энергии. And our spirit, we say our mind, consciousness, our emotion, and everybody also have this. И наш дух, наш ум, сознание, эмоции, каждый человек этим обладает. If we go further, we will ask the question. Yeah, the soul. Soul. What the soul is. А углубляясь дальше в этот вопрос, мы задаемся таким вопросом. Что такое душа? So we research life, understand life, develop ourselves. That means physically, energetically, and spiritually. We need to train ourselves. И когда мы исследуем жизнь, познаем себя, нам нужно себя развивать и физически, и энергетически, и духовно. Okay, and now with these three factors in Chinese history, in the Zhongyuan Qigong, we say this is our whole system. We cannot delete any parameter. And also we don't need to add more parameter. Everything about life just here. И глядя на эти три параметра с точки зрения и Джуньян Цигун, и китайской философии, мы понимаем, что это очень целостная система, что нет ничего, что мы могли бы прибавить или убавить от этих трех параметров. Okay, so and then if every parameter we know well, and then we will understand more about what the life is. И если каждый из этих параметров нам хорошо знаком, тогда мы, конечно, больше поймем о жизни. Physically.
I think the last 200 years, and human beings really know much, much more about our physical body. И что касается физического параметра, я думаю, что за последние 200 лет люди очень многое узнали о физическом теле. Yeah, especially from the science point of view, technology point of view, we know exactly the body's anatomy, physiology, pathology. И, конечно, с точки зрения физического тела мы хорошо знаем уже физиологию тела, анатомию, патологии. Мы все это изучили. Yeah, but still we have a lot of questions. We do feel some sickness. We know we are sick, but when we check the body, everything is okay. And then suddenly people can die. But why we cannot find physically something wrong? И кажется, что мы уже все... Кажется, что мы все уже изучили о физическом теле, все уже знаем, и можем проверить физическое тело, и там все в порядке, но человек вдруг внезапно умирает. Да, или что-то не в порядке с телом, а мы не понимаем, почему это происходит. So, in this anyway, in the physical direction, we already know a lot, but still there are so many things we don't know. И мы вроде уже хорошо изучили эту физическую компоненту, но еще на столько вопросов мы не можем ответить. For example, например, you know the body can regenerate almost any kind of cells, but знаем, still the procedure is too low, and many situations we have no ability to repair or regenerate dead cells. Мы знаем, что внутри тела естественным образом заложен процесс регенерации. Могут регенерироваться практически любые клетки, любые части. Но иногда этот процесс бывает слишком медленным, и он не успевает за потребностью, за жизнью. If we can keep the body really in a healthy state, the physically people can live more than 120 years. That is normal. Если тело будет все время здоровым, то оно сможет жить больше 120 лет, и это норма. How about the energy? А как насчет энергии? In this direction, we really don't know too much with our new science and technology. В этом направлении мы многого не знаем с точки зрения науки и технологии. What is the energy is? So in this first level, we will learn, we will experience what the chi is. But still, we have no idea to explain with the theory what the chi is. Да, что такое энергия? Мы многое на этом семинаре с вами почувствуем, мы узнаем об энергии, но по-прежнему у нас нет возможности до конца объяснить, что же такое ци. What the chi is, what the chi is, with the image method, or after meditation, we are set eye open. We see the chi. One kind looks like fog. Что такое ци? Когда мы можем это видеть, если в процессе медитации у вас раскрывается внутреннее видение? И в результате его мы понимаем, что одна разновидность ци подобна туману. Another, what we see is that chi looks like light. Другая разновидность ци выглядит как свет. And another we call it transcendental energy. This chi, we have no idea to see, even with third eye, what color of it. И есть еще одна разновидность энергии, она называется трансцендентальной, и мы не можем ее видеть и воспринимать, даже не можем видеть ее цвет, например. So, let's see the chi. The chi, we have so many concepts. Everywhere we use chi, we feel chi. But still we have no idea to understand where the chi is. Есть очень много концепций касательно ци.
много знаний различных, да, много объяснений и теорий, и по-прежнему мы до конца не знаем, что это такое. For example, Fokti. We know Fokti connect with our health very well. Inside the body, there are channels, there are points. The Fokti flows in the channels. Мы знаем, что есть цитумана, и цитумана течет по каналам, и внутри тела можем видеть и каналы, можем видеть точки. And this qi always flows in the channel. Эта ци течет, постоянно течет по каналам. So we use acupuncture, massage, herbs to deal with this qi, make the health better. И мы используем акупунктуру, травы, массаж, чтобы ци текла лучше. We call it Fokti because it look with third eye, it looks like fog. Мы называем ее ци-тумана, потому что когда мы смотрим на нее внутренним взором, мы видим, что она похожа на туман. White. Белая. Yeah, moving. Движется. In China, there are some scientists, professors. Finally, they researched also where the qi is in the body, in the channel, and they found the channel is like a water flow. The qi flows like water flows. So that means the qi have their similar nature like water. И в Китае есть ряд ученых, которые исследовали точки, меридианы, каналы. И они полагают, что течение ци внутри тела подобно течению воды. And really now a few great scientists, they do find inside the body, except nerve and vessels, there is another channel. It's called the fluid, flow inside. It's like water, flow inside this kind of channel, a wave. И сейчас есть ряд великих ученых, которые предполагают, что внутри тела есть различные каналы. Это система нервная, это система кровообращения, но есть и система обращения жидкости, да? Это каналы, это сосуды, по которым внутри тела определенным образом перемещается жидкость. As we know, blood circulates inside the vessels. Мы знаем, что кровь течет по сосудам. Yeah, outside of vessel, there are other fluid circulation. So some scientists find probably this is a channel. Но за пределами этих сосудов есть и другая система циркуляции жидкости, и ряд ученых предполагает, что это как раз и есть каналы и меридианы. So qigong practice, one is we manage this qi, the channels. Make them flow well, and then our health will be improved. И с точки зрения практики цигун, мы управляем этими каналами и меридианами, чтобы ци там текла лучше, и тогда улучшается наше здоровье. And also, we see around the body, yeah, here some people call it like aura, but it is really not aura. Is around the body there are this energy. Иногда люди говорят, что видят ауру вокруг тела, но на самом деле это не аура, это определенная энергия. Another we say is light, the light energy. Light energy is this energy we see is around our body, around our internal organs. Around each cell. Другой энергией мы говорим, что это энергия света, и она находится вокруг тела, вокруг органов, вокруг каждой клетки. Yeah, for example, our lungs. The lungs, with third eye, we see white, simply white. Например, наши легкие. If the lungs become dark, gray, the lung has troubles. Мы видим, что легкие светятся внутри, они белые изнутри. Если внутри легких появляется что-то серое, то это может привести к проблемам. That like the energy and physical organ exist at the same time.
If energy damage problem, physical organ will have problem. If physical organ have problem, the energy will have problem. Энергия и физическое тело непосредственно взаимосвязаны. Если есть проблемы на уровне энергии, то в какой-то момент появится проблема на уровне физического органа. И наоборот, если поврежден физический орган, то это повреждает и энергию. So when we look at the people, we see the organs light. And then we can tell this organ healthy or sick. И когда мы смотрим на человека, мы видим светимость его органов. И тогда мы можем заключить, это здоровый человек или орган, или больной. Because it looks like light. This is why we call it light chi. Эту ци мы называем ци света, потому что она похожа на свет. Another we call it transcendental chi, because this chi we cannot draw pictures. It is not light, but we know it exists. It's like with our regular eyes, the air. It's no colors. We cannot describe in colors. We cannot describe in form, in size. The transcendental energy exists the whole universe, everywhere. И следующий вид энергии – это трансцендентальная энергия. Мы ее не видим, ее невозможно описать. Подобно тому, как воздух, да, он есть везде, но мы его не видим. Также и трансцендентальная энергия, она присутствует подобно воздуху во всей Вселенной, везде, но мы ее не видим и не воспринимаем. Because we cannot see with our eyes, regular eyes, even we have no way to use equipment to take measure where the chi is. This is why still argue a lot about chi. We feel it, but we cannot take measure it. А поскольку ци мы не видим физическим зрением, поскольку нет какого-то оборудования, приборов, которые могли бы измерить ци на текущий момент, то по-прежнему ведется очень много споров и обсуждений на предмет того, что существует эта самая энергия или нет. But we do feel this chi exists. Но мы чувствуем, что эта ци существует. What is chi and why we cannot see this chi with our regular eye? Что такое ци и почему мы не видим ее обычным зрением? As we know, all light that is electromagnetic field, electromagnetic wave. Мы знаем, что весь свет — это электромагнитные волны, поле. Our eye cell only can sense the visible light, the visible lens from 400 to 700 nm. It's very narrow, so narrow limit. А наше зрение воспринимает свет лишь в очень ограниченном и узком диапазоне. Обычные глаза видят спектр света от 400 до 700. And we know when the frequency is different, the color is different. Мы знаем, что меняется. Different colors because they have this wave, they have different frequency. Мы знаем, что меняется частота и изменяется цвет света, то есть различная частота дает свой свет. Our regular eye only can see the visible light. So narrow, but still we can use equipment can extend this speeding, and for example gamma, X-ray, and radios, microwaves, all these waves of frequency we still can use equipment to receive it, to sense it. И еще раз посмотрите, наше обычное зрение воспринимает очень узкий и ограниченный диапазон света. Но существует множество других различных диапазонов, и мы их можем измерить при помощи оборудования. Да? Это может быть рентгеновское оборудование, это могут быть различные микроволны, это может быть различные радиации, лучи. Спектров света значительно больше, чем мы видим. Any kind of light. Yes, that is a kind of vibration or kind of frequency. Любого рода свет. Это некая вибрация или частота.
But why there is still no equipment which we can use to take measure for qi, light qi, non-transcendental qi? Почему же нет оборудования, которое мы могли бы замерить ци света, ци тумана или трансцендентальную ци? Yeah, so we are. It's so pity our regular eye have no these abilities. Очень жаль, что у нашего обычного зрения глаз нет такой способности. And finally, scientists also find in the whole universe there is that energy, there are energy, but we cannot sense it. И также многие ученые обнаружили, что во всей Вселенной есть некая энергия, но мы не можем ее почувствовать. Or we can say we have no equipment to receive it. Или другими словами, у нас нет оборудования, приспособлений, чтобы ее воспринимать. Until now, our ear of our eye, our senses only feel that electromagnetic field waves. That means we feel light. We feel light. Light is electricity waves, electricity magnetic waves. На текущий момент наше зрение, наши уши, да, уши, глаза воспринимают определенный диапазон колебаний электромагнитных волн. That energy, that light, they don't come to us. Yeah? So we cannot feel it. Определенный свет, определенная энергия просто недостижимы для нас, мы не можем их почувствовать. We use equipment to take measure electromagnetic frequency waves. И мы используем различные оборудования и приборы, чтобы измерить эти электромагнитные частоты и волны. Yeah, scientists use different ways to prove there are huge this kind of energy, but they don't emit electromagnetic frequencies, and then we cannot receive it. So if we cannot see it, we cannot see it. А, и ученые говорили, что есть различные диапазоны энергии, есть различные виды энергии, но мы можем просто ее не воспринимать и не чувствовать сами. Other kind of energy, for example, we call it the term energy, like, you know, with nuclear, with any material, this is a term. This very little part, our visible world, material stuff. Yeah, this is very small part. Есть другая энергия, атомарная, ядерная, но это лишь очень ограниченная часть энергии, очень узкий спектр, видимый. Like what we said, the energy, yeah, folk energy, light energy, transcendental energy, especially when we say transcendental energy, it feels whole universe everywhere, but we cannot even sense it. Мы с вами уже говорили, есть энергия тумана, света, а есть трансцендентальная энергия, и вся Вселенная заполнена этой энергией, но мы просто не можем ее ощущать. And scientists also found in the whole universe that kind of energy, they cannot receive it. They call it dark energy. И также ученые обнаружили эту энергию, поняли, что они не способны ее воспринять и назвали ее темной энергией. This energy so many, but we have no ability now to use this energy. Этой энергии очень много, но сейчас у нас нет возможности ее использовать. Dark energy. Темная энергия. Очень сильная. We don't know how to use them. Но если мы не знаем, как ее использовать. So, like a few thousand years ago, the master already said this is transcendental energy.
We cannot feel it, but it exists in the whole universe. Но это уже сказали великие мастера несколько тысяч лет назад. Весь мир наполнен трансцендентальной энергией. Мы просто не можем ее ощутить. Yeah, so ancient wisdom meet the new science. Here called dark energy, ancient time called it transcendental chi. И в этой точке встречается древняя мудрость и новейшие технологии и исследования. Раньше это называлось трансцендентальной энергией, сейчас это называют темной энергией. Also in the whole universe, we know the energy matter change each other. And there are this kind of matter, they also they doesn't emit electromagnetic frequencies. И мы знаем, что во всей Вселенной энергия может становиться материей и обратно материей энергии. Но есть одна разновидность материи, это антиматерия или темная материя, которую мы не в состоянии воспринимать, потому что она не излучает электромагнитных волн. Yeah, we call it dark matter. Мы называем это темной материей. So if simply use the simple language to explain what this is, that means in the whole universe, only about 5% this kind of material or matter world belong to visible light. All others, we don't know, we don't see. That, you know, how to compare in this way, we are so tiny. Yeah, we know so little. Mostly we don't know it's called dark matter or dark energy. И посмотрите еще раз на эту диаграмму. Сейчас мы понимаем, что то, что мы видим и знаем о мире, это лишь крошечная часть, это меньше 5%. И огромная часть, да, этого мира, то, что относится к темной энергии, к темной материи, нам неизвестно. Посмотрите, насколько мы крошечны и насколько ограничены наши представления об этой жизни. So how we think? The dark energy probably is the energy they emit. Some kind of frequency which we have no equipment to sense it, or they completely don't emit, they doesn't emit any kind of frequency. И вот эта темная энергия, она может либо излучать такие частоты, которые мы не в состоянии воспринимать, либо она вообще не излучает. But anyway, in Zhongyuan Qigong we have transcendental energy, energy that is invisible light. And now the scientists also said in the universe more than 95% that is not visible world. It is called dark matter or dark energy. И сейчас ученые точно так же утверждают, что есть вот эта невидимая энергия, это темная энергия или темная материя, и к ней относится 95% всего мира. Now think. Ancient master, a few thousand years ago, already taught us, described what the energy is. Until now, in scientific point of view, in this science region, area, just they found, not they just indirectly proved there are dark matter, dark energy in the universe. Сейчас подумайте, еще много тысяч лет назад древние практики, древние мастера обнаружили существование этой невидимой трансцендентальной энергии. И только сейчас то же самое подтверждает современная наука, говоря о темной материи и о темной энергии. What we are going to practice in Zhongyuan Qigong. Что же мы собираемся практиковать в Джуньян Цигун? We are going to increase our qi and then change our energy's level to higher level and to use it to suitable our life, prolong our life, heal our body, to be happy. That is what we use the energy. И мы будем в Джуньян Цигун сначала увеличивать количество энергии, наращивать ее, затем трансформировать и направлять ее на улучшение своего состояния, на улучшение здоровья, на продление жизни.
на то, чтобы становиться счастливыми. So from the energy point of view, qi point of view, the modern science, there are some much, much more like torsion field, for example, like ether space, etc. All these probably have the similar understanding about energy, like in this practice. В научной сфере существует большое количество различных теорий. Это определенная теория полей, торсионных полей. Да, и, возможно, это все говорит об одном и том же, просто с разных сторон, о чем говорим мы в практике. So I feel the time is coming. So ancient wisdom will meet new modern technology. И сейчас лично я чувствую, что приходит тот момент, то время, когда древние знания пересекутся и встретятся с научными технологиями. So I hope the new scientists, young scientists, with your modern technology, try to explore what the ancient wisdom is. И я надеюсь, что новые ученые, молодые ученые, используя современные технологии, последние разработки, будут исследовать знания и древнюю мудрость. If one day suddenly we get understanding what the fourth chi, light chi, transcendental chi, and then we can change our life. Если однажды мы поймем, что такое ци тумана, ци света, трансцендентальная энергия, тогда мы сможем изменить жизнь. Probably at that moment we really can determine ourselves how long we are going to live. И, возможно, в этот момент мы сможем сами решать, как долго будем жить. To be the master ourselves. Мы станем хозяевами самим себе. Okay, now let's see the life again. The life, except the energy direction, we have another direction that is spirit. И вернемся к исследованию жизни. Мы поговорили об энергетическом факторе, а сейчас поговорим о том, что такое дух. In this direction, still there is no visible fact. Like we use third eye to see what the spirit or emotion or consciousness is. И здесь нет того, что мы могли бы увидеть обычным зрением, но в нашем внутреннем видении мы можем пробовать увидеть, да, что такое дух, что такое сознание, что такое эмоции. And in this direction, ancient master also gave us the fact or conclusion what it is. И древние мастера также нам уже рассказали о том, что они видят. Again, we ask the question, what the life is? Мы снова задаемся вопросом, что такое жизнь? Who I am? Кто я? Where is me? Где я? Okay, how can we understand? So ancient master during the meditation, they just have the question. Always think, day, time, always think, meditate, and then one day suddenly a secret appears. И древние мастера тоже размышляли над этими вопросами. Они медитировали день и ночь, удерживая этот вопрос у себя в сознании, в уме. И однажды раскрывался секрет. Yeah, because in your mind, if you always have the question, who I am, and meditate, and then one day, you come out from the physical body. И если вы все время в своем уме удерживаете этот вопрос, кто я, и продолжаете с ним медитировать, продолжаете им задаваться, тогда однажды вы реальный, вы настоящий, можете осознать себя за пределами физического тела. And this is the fact so many people believe so exists in the physical body. И именно благодаря этому опыту и постижению очень много людей верят, что внутри физического тела есть душа.
who I am. Кто я? Because as this, when you have this question, you don't believe your state with the physical body that is you. Probably somewhere you. It's not this body. И задаваясь этим вопросом, возможно, вы поймете, что вы находитесь внутри физического тела, но нельзя поставить знак равно между собой и физическим телом. The goodness is, with our own experience, and with somebody's third eye, we clearly know there is a soul who exists without the physical body. Преимущество в том, что у ряда людей есть опыт и понимание, что есть душа, и она может существовать и за пределами физического тела, вне его. And this we call soul. People died, soul exists, and soul goes out from the body. And so can reincarnate into human beings again. И мы называем это душой. Тело может умереть, и человек может умереть, и душа тогда отделяется от физического тела, и впоследствии эта душа может реинкарнироваться в другого человека, в другое тело. Zhiwai Qigong in general give us a clear way how step by step to develop self. Junyuan Qigong дает нам метод, как шаг за шагом развивать я, развивать себя. With the meditation, with Qigong practice, we do feel who I am. Можно в итоге почувствовать и осознать, кто я. I'm sure so many people have place to live, good food and good family, but at night, when you are quiet, you feel alone. You won't go home. Я уверен, что у многих людей уже есть крыша над головой, есть еда каждый день, есть близкие и родные люди. Но тем не менее, часто ночью может приходить чувство, что как будто, во-первых, вопрос, кто я, и чувство, что вы хотите вернуться домой. Why do we have this feeling? Откуда приходит это чувство? Yeah, we say the self. We don't know the self come to the earth, come to the body from where? Мы говорим, что наше истинное я пришло на землю, пришло в это тело, но откуда оно пришло? Probably the self from another planet. The self still have the feeling his home is not on Earth. И, возможно, это истинное я пришло с какой-то другой планеты, и внутри него хранится то чувство, что оно не с Земли, что дом в другом месте. Okay, so Zhiwai Qigong will help us to understand who I am. Let us experience how soul leaves the body to go to the space. И Junyuan Qigong даст ответ на эти вопросы, даст понимание того, кто я, даст опыт разделения души и физического тела. About the first level, the soul, there are, I'm sure, not only practitioners believe the soul exists, even in our culture. Always there are these kind of stories, how the soul leaves the body. И я уверен, что в существование души верят не только те, кто практикует и медитирует, но внутри каждой культуры есть множество историй о душе, о том, что она выходит из тела. For example, in Shaolin Monastery, there is a hole. In this hole, the soul. There is this statue. In this statue, clearly describes how soul leaves the body with what kind of rotate energy.
This is Kimnara. Например, в монастыре Шалин стояла вот эта статуя. Это принц Кимнара. И по этой статуе видно, как метафорически изображено отделение души от тела, каким образом закручивается и вращается энергия в этом процессе. Yeah, Kimnara Ho. Это принц, зал принца Кимнара. My ancestors. Yeah, он мой предок. Он относится к семье Сью. Yeah, ancient, my ancient family became the monastery because the monks also. The real one is not is a the Chinese is my ancestor who stayed in the Shaolin monastery and get the result of practice. И мои предки, они также были практикующими. Они служили в монастыре Шаолин. И тоже достигали результатов в практике. Yeah, and then he left the world and said he is Kimnara. И он ушел из мира, и он сказал о том, что он принц Кимнара. Really, the way of meditation, how we meditate to let the soul out. Yeah, in Shaolin monastery there are these books, there are other method exists, even with a schedule to tell us how to get this result. И здесь, по этой статуе, мы видим результат, который можно достичь в практике. И он описан в книгах, и в шаолиньских манускриптах тоже есть описание этих практик. Как достичь этого результата? Yeah, if you have the chance to visit Shaolin monastery, try to meditate there to feel, to get this knowledge. Если у вас когда-то в жизни будет шанс отправиться в монастырь Шаолин, то помедитируйте там, чтобы получить доступ к этим знаниям. Yeah, because in this qigong we meditate to open our channel in order help soul to travel. В практике цигун мы развиваем этот канал для того, чтобы помочь душе путешествовать. As we know, in China, in many movies, they just describe how the soul leaves the body. И в Китае даже во многих фильмах описывается и показывается, как душа путешествует вне тела. For example, like this. Вот как в этом кино. Travel to West, this movie. Да, путешествие на запад. Okay, so this is the physical body. Это физическое тело, и затем душа отделяется от тела. And in many situation, yeah, the master Sun just stand there, and then the soul. Во многих ситуациях видно, как мастер Сун, это обезьяна, да, стоит, и потом он как бы отделяется от самого себя. Certainly not only in the movie. In our real life, and many people also had the feelings. Но это все не только в кино. В нашей реальной жизни многих людей было подобное чувство. For example, when you are sleeping, and например, когда then you вы спите, feel you get out, you left, you went somewhere, and then you returned, but your physical body didn't move. Когда вы спите, you left. Вы чувствуете, что вы встаете, отправились куда-то, сходили, потом вернулись, но на самом-то деле ваше физическое тело лежит и не двигается. In internet, some people publish a video. In the hospital, they just occasionally use a camera to take the video about the situation, and then find a soul walking in the hospital. И есть видео съемки с случайных камер в госпиталях, в больницах, когда видно, как камеры записывают то, что как будто какие-то призраки или души ходят по территории больницы. Really, I have no idea, but
We feel ourselves definitely. It is no dream. Especially who meditate deeply during the power state, you experience how the soul leaves the body. But with a camera, if we can take a photo or video about soul, that'd be scary. Так ли это на самом деле? Я не знаю, но многие практикующие, я в том числе, получали опыт того, что душа может существовать и вовне физического тела. Но если это все можно заснять на камеру, то, наверное, это страшно. Even, I'm sure everybody knows the movie, yeah? The movie Avatar. И я уверен, что многие смотрели кино «Аватар». This movie, as we know, they use the equipment. Yeah, not meditation. They use the equipment. You lie down in the equipment, and then they push the button, and then you, your soul left. And the soul have been controlled to go to into another that body. И мы знаем, что в этом кино участники использовали не медитации, но использовали определенный прибор. Приспособление, кнопка нажималась, и душа человека перемещалась в другого, то есть в аватар. И он начинал, эта душа начинала контролировать этот аватар. So this also like imagination, but in real situation, we do have these kind of stories. A person's soul went out and went to another body, and then behave certainly like their soul with another body. Конечно, это все кино, это, можно сказать, фантазии. Но и в реальной жизни мы встречаем истории, когда вдруг в тело человека входит какая-то другая душа, и человек начинает себя вдруг вести совсем по-другому. Yeah, this kind of knowledge, or we can call it story, exists everywhere, every country. But the Wai Chi Kung give us a way, let us step by step to get there, get the pulse, to experience how soul leaves the body. Эти истории, они существуют повсеместно, в каждой стране, в каждой системе верований, да, есть понимание этого процесса. Но в рамках практики Джун Юань Цигун мы реально можем практиковать и реально получить этот опыт. Without our own experience, we still don't understand who we are. Не получив свой собственный опыт, мы не поймем, кем мы являемся. We hope this equipment exists. Мы очень надеемся, что создадут такой прибор. But until now, what I know is, there are some equipment which can let people like stay in a state. You can feel it's like illusion. You went somewhere, but not really, because still your heart beating. На текущий момент я знаю, что существует лишь оборудование, когда создается некая виртуальная реальность. То есть вам кажется, как будто вы находитесь в другом мире или в другом измерении, но это лишь фантазии, это представление, потому что вы по-прежнему в теле, ваше сердце бьется, оно живое. But this movie really showed, yeah, when the soul left, the body have no breathing, no beating, heart doesn't work. This is really. А в этом кино показано, что реально, когда душа перемещается в аватар, то тело не живет, легкие не дышат, сердце не бьется. So if you really meditate, get pause, when soul really leaves the body, the heart stop working, but energy inside the body still flowing. Но если вы действительно медитируете, если вы в результате медитации получаете опыт выхода души из тела, да, сердце останавливается, легкие не дышат, но тело все равно живое, внутри тела продолжает циркулировать, течь энергия. Why we want to, for 30 years, we have the wish to build the Big One Center. Почему у нас уже в течение 30 лет есть желание построить вот этот вот центр Big One? Yeah, because inside we are going to use that technology
to help people to experience how soul leaves the body. Потому что внутри мы хотим использовать эти технологии и помочь реально людям получить опыт выхода души из тела. Because now the time is flying too quick. We usually have so many interesting things. We don't have enough time to meditate. Сейчас время бежит быстро, столько всего интересного, и у нас не остается времени на исследование себя и медитации. So we need to use external help, universal energy, transcendental energy to help us let the soul go out. И нужно использовать внешнюю энергию, космическую энергию, внешнюю помощь для того, чтобы помочь душе выйти из тела. We need to absorb transcendental energy and strongly act to our body, let the soul out. Нужно набирать трансцендентальную энергию, чтобы она начала сильно, активно действовать внутри тела, и чтобы душа смогла выйти. And inside, yeah, it's beautiful, but with some invisible transcendental energy to help us to get there. Внутри будет очень красиво, и одновременно там будет некая невидимая трансцендентальная энергия, которая получит нам получить тот самый желанный эффект от практики. If our energy strong enough, and then anyway, we will leave the body and we can change the physical body. Если энергия наша будет достаточно сильна, то когда мы выйдем из тела, то сможем преобразовать, трансформировать свое тело. So, like this master, вот как этот мастер. He meditates whole life, and then after his soul left the body, he made the body shift. Он медитировал всю свою жизнь, и затем, когда его душа вышла из тела, он уменьшил свое тело. This is also our purpose in from the with the meditation with the Jhunyuan Cigun. Это также одна из наших целей в рамках медитации практик Jhunyuan Cigun. Yeah, we use the meditation way try to solve our two big problems. One health problem. Another is to find who we are. Итак, мы медитируем для того, чтобы разрешить два главных вопроса в нашей жизни. Первый связан со здоровьем, а второй с тем, кем мы являемся, кто мы на самом деле. But to realize these two purposes, that is not simple work. We need to spend the whole life to meditate. But during this procedure, we get pleasure. We enjoy the procedure. Но этот процесс, он не на один, не на два дня. Этот процесс длиной в жизнь. Но это интересный процесс, потому что он приносит нам удовольствие и дает приятное ощущение. Мы наслаждаемся жизнью. But how we, as we know, how do we practice? Так как же мы практикуем? Yeah, we need to quickly to learn. Not spend нужно учиться time. Быстро. Не нужно тратить много времени. 30 years ago, yeah, we have the original natural way, face to face, the teacher teach students. 30 лет назад мы использовали привычный метод, когда лицом к лицу ученик учился у учителя. But still we find use the language sometimes is so difficult to describe. How to think, what is our mind. Но иногда мы видим, как сложно при помощи языка объяснить то, что у нас на уме, то, что у нас в голове. Now, with new technology, computer, video, animation, and we will make the teaching procedure much easier, clearer. А сейчас, опираясь на современные технологии, компьютеры, да, различные платформы, мы можем сделать обучение более доступным. Okay, we know we want to develop ourselves, but how do we start? Мы знаем, что хотим развивать себя. Как же нам начать? We really want to get there
Let's soul go out, experience the how the soul go to the space. Мы правда хотим туда добраться, получить опыт выхода души из тела, получить опыт этого пространства, космоса. Yeah, but what we need to do? Что же нам делать? Yeah, Zhiwei Qigong in general give us the way, the first level, second level, third level, fourth level, and then to fifth level. Джуньян Цигун дает нам этот путь развития от первой ступени к второй, третьей, четвертой и к пятой. First level we call it relaxation. Первую ступень мы называем расслаблением. Yeah, this is first level. We are going to learn to not to learn in general to do this first level in this day. И мы с вами на первой ступени вот в эти предстоящие пять дней собираемся изучать, исследовать и практиковать именно первую ступень. Yeah, in this level we have to relax well, to understand relax well. На этой ступени нам нужно хорошо научиться расслабляться и постичь это искусство расслабления. To realize how we can relax body and mind. Чтобы понять, как можно расслабить тело, расслабить ум. Really to understand qigong, what the qi is, how we can increase qi, produce qi. Цигун, что такое ци? Как мы можем увеличивать количество ци, производить ее? So we will increase qi in the first level. Мы будем наращивать ци на первой ступени. And then we need to continue meditate, not only relaxation, but we have to be quiet. Затем мы продолжим на следующей ступени медитировать уже не только расслабляясь, но будем учиться приходить в состояние тишины. To be quiet deeply. Быть в глубокой тишине. Yeah, what do we mean quiet? Что значит тишина? If we don't talk, does that mean quiet? Если мы не говорим, это тишина? Not. When we are quiet, you will find you sit there for a long time, your breath becomes so slow. And your body becomes so light. Когда вы длительное время сидите в этом состоянии тишины, вы видите, что ваше дыхание становится очень медленным, а тело очень-очень легким. It is very, very comfortable. Это очень приятный комфорт. If we continue meditate, and then that moment it can be suddenly. Your thinking, your heart stop. Если мы продолжим медитировать, в какой-то момент вы обнаружите, что остановилось ваше мышление, останавливается сердцебиение. In Chinese, this is ding. We call it pause state. По-китайски это состояние называется дин, то есть состояние паузы, остановки. In this state, your soul will leave the body. And you find when your soul leaves the body, your soul can see outside, can see universe. В этом состоянии ваша душа может выйти из тела, и тогда она увидит то, что находится за пределами тела, увидит Вселенную. Yes, that's interesting. И это интересно. This is also led to think. Without that our eye, without our brain, when we go out, we still can think, we still can see. So what's that? Without the physical organ, why we still can see, why we still can think? А это очень интересно. Это означает, что если у нас нет глаз, если у нас нет мозга, мы все равно можем видеть, думать и чувствовать. Что это значит? Видеть, думать, чувствовать, когда у нас нет физического тела. Wow. And then when soul leaves the body, we do find, oh my God, the universe is huge. Space, you can fly
everywhere. И когда душа выходит из физического тела, вы видите, насколько огромна, необъятна Вселенная, как далеко можно отправиться. And then, sadly, we will understand our word, freedom. И в этот момент мы внезапно понимаем, что на самом деле значит свобода. Freedom. If we don't have this experience, if you don't experience how you leave the physical body, you will never understand what freedom means. Если вы никогда не получите этого опыта, опыта выхода души из физического тела, вы никогда не поймете, что на самом деле означает свобода. After that, our third eye will open. После этого у нас откроется третий глаз. You will find you have really different kind of understanding about life, about universe. И в этот момент вы обнаружите, насколько сильно поменяется ваше понимание жизни и Вселенной. It seems you have a higher wisdom. У вас появится более высокая мудрость. Yeah, this higher wisdom let us continue to explore what the life is. Эта высшая мудрость позволит нам продолжить исследование жизни. And then we continue meditate, and then suddenly you find, you will understand, wow, any kind of life, you can communicate with them, any kind of life should be cooperate to live together. И дальше, продолжая медитировать, вы обнаружите, что вы сможете общаться с любым видом жизни, и любой вид жизни может взаимодействовать с другим видом жизни. The Earth is a so small planet in the universe. Внутри всей Вселенной Земля — это лишь маленькая крошечная планета. On the Earth, there are so many kinds of lives. All these lives should live together. На Земле так много различных видов жизни, и все эти виды жизни должны жить вместе, в гармонии. If something wrong, and the lives will kill each other. Если что-то не в порядке, то и жизни начинают убивать друг друга. It can be war. It can be sickness. Это может быть война, а могут быть болезни. Yeah, it can be many other troubles. А могут быть и другие проблемы. So at that moment, suddenly we understand human beings need wisdom to understand the truths of the life and the universe. И в этот момент мы понимаем, что человеку нужна мудрость, мудрость, чтобы понимать жизнь, понимать Вселенную. Only when lives understand the truths of the life and nature in the universe, and then you will understand in which way we live. Только познав абсолютную истину о жизни, о Вселенной, о природе, будет понятно, каким же образом необходимо жить. So all this, we realize this purpose with different kind of exercises. И это, к этой цели мы идем через различные упражнения и практики. Finally, we want to get there where the truth. И в конечном итоге мы хотим дойти до истины. Truth let us to understand. The finally we want, we will know the truth. В конечном итоге мы познаем эту истину. That means when we relax well, we can get health. When we are quiet, we can get happiness. Мы можем сказать, что мы, когда расслабляемся хорошо, достигаем состояния здоровья.
А состояние тишины дает нам состояние счастья. If we can understand the truths of the life, and then we can realize our highest purpose to live longer and forever and be healthy and live forever, become immortal. А если мы достигнем абсолютной истины, если мы познаем эту абсолютную истину, тогда мы можем дойти до самой высшей цели, да, это жить так долго, как мы захотим, или стать бессмертными. Interesting, right? Это yeah, ведь интересно, да? This is a way. If we only know the way, and then just go, we can realize the purpose. Это путь, и если нам известен маршрут, то мы можем идти и идти, в конечном итоге достигнув эту цель. If we don't know the way, we just go and lost, and go lost. It can be difficult to realize. Если мы не знаем этого маршрута, тогда мы можем начинать идти и теряться, и плутать. Okay, so now let's see, we'll just take one example here. What kind of exercise we need to do? Сейчас мы разберем на примере, какие упражнения нам необходимо делать. We know we need to qi. Qigong, we need to use qi. Use the qi to understand, to develop our level. Мы знаем, что есть практики цигун, то есть ци. То есть мы используем ци для изменения своего уровня. How we can increase qi? To improve our qi. Как мы можем увеличивать ци для изменения своего состояния? How we need get a lot of qi. Как мы можем набрать много ци? Yes, in the first level there is one exercise. We call it big tree. На первой ступени есть одно упражнение, которое мы называем большое дерево. So this is the exercise we learn from the tree to get energy from universe, to get energy from the ground. В этом упражнении мы учимся у дерева получать энергию из воздуха вовне и из почвы, из земли. Yeah, you see, if every day morning we stand like a tree, to receive the energy. And then you will feel definitely your body more and more qi. Если каждый день по утрам вы будете практиковать большое дерево, представляя себя деревом, то будете ощущать все больше и больше ци в своем теле, больше энергии. Yeah, how do we practice it? Как же нам практиковать? Okay, now let's see. Let's see. Seems it doesn't want to go in this window. Ссылка что-то не хочет открываться. Yeah, I think because in the Zoom that you use that. Now we use another way.
Okay, so now let's see how we practice big tree. И сейчас давайте посмотрим, как мы выполняем практику большого дерева. Сейчас мы начнем изучать очень важное упражнение в Джунюаньцигун «Большое дерево». Но, возможно, будет необычно услышать такое название упражнения. Как большие деревья могут заниматься кунг-фу? И почему кунг-фу большого дерева очень сильное? Давайте посмотрим. На Земле так много живых существ, но только некоторые могут прожить несколько тысяч лет. И очень мало – 10 тысяч лет. Вот большие деревья и являются такими жизнями. Однажды я видел дерево гинка, которое росло на горе Ванпу. Ему было около 5400 лет. Давайте задумаемся, почему большие деревья могут прожить так долго в неблагоприятных природных условиях? И почему люди, у которых так много знаний, не могут прожить столько лет? Почему? Я спросил у большого дерева. Уважаемое дерево, почему вы живете так долго? И оно ответило: ай, это очень легко. Нужно все время вот так стоять, не употреблять пищу, а питаться энергией земли и неба. Ты растешь и не двигаешься. Ты устойчиво переносишь порывы ветра и ливни дождя. Ты стоишь под палящим солнцем, в покое и без движения. Таким образом ты объединяешься с небом и землей и можешь достичь долголетия. Так ты проживешь много лет. Мне пришло понимание этого процесса. И с тех пор я практикую большое дерево. Сейчас мы начнем изучать очень важное упражнение в Джунюаньцигун. Okay. So this is a way how we practice big tree. Let's just explain what it is. Это сейчас было объяснение упражнения большое дерево. As we know, this time the students use with the Zoom is cannot realize our purpose well, and for Chinese translation, it is still difficult. Сейчас мы знаем, пользуемся Zoom, программы, приложения многие, и к нам также присоединились китайские студенты, и у них может быть не так легко со звуком. And because just like Zoom, their manager said, suddenly during the virus, their users increased too much and almost everywhere collapsed. Сейчас из-за вируса увеличилось количество онлайн-пользователей. Очень много людей стали пользоваться Zoom, и есть определенный коллапс. Yeah, this is why for many Chinese they cannot hear well, because it's not so quick also. They're from here to China, maybe. И многие китайцы могут не слышать так хорошо звук, потому что есть проблемы с интернетом. Okay, so today we finished the lecture, and we will still manage how to use this system well. Мы на этом закончим нашу лекцию открытую, и мы еще посмотрим, как лучше настроить программу Zoom, чтобы всем хорошо был слышен перевод. I think there is one way we solve this problem is we use a Chinese Chinese Zhibo, and let Katya directly here to translate. Возможно, один из
инструментов, как мы можем решить эту проблему, это использовать для китайцев другое приложение, не Zoom. Yeah, because for her, she said two voices together, and then she couldn't understand. Да, потому что наш китайский переводчик Катя слышит одновременно два голоса, и ей сложно понимать это. Okay, so thank you very much. Let's see any questions. Хорошо, спасибо вам большое. Может быть, есть какие-то вопросы? And let me see the... Wow. So most people went to the YouTube. Да, многие люди посмотрели на YouTube. Some people are asking if there is an English video for Big Tree. What you showed, it was in Russian, and it's an English version. Yes, yes, yes. We, да, есть описание практики это видео и на английском большого дерева. We have website, APP, people can use them also to review, to learn. У нас будет приложение, на сайте у нас будут материалы, чтобы люди смогли к ним обращаться и учиться. And also from the YouTube, you can let me see questions, where the question is. Also you can ask a question, any question. Если какие-то есть вопросы на YouTube, вы тоже можете их писать. Thank you. Yeah, probably from here to China, daytime to in China, a lot of online, probably very crowded. Да, возможно, сейчас в Китае дневное время и реально интернет перегружен. What do we see in mind when we stand under the tree? Yeah, certainly, there are different kind of exercises. Yeah, конечно, and, есть различные упражнения. Yeah, we will learn in detail and what to do, how to use our mind and our posture. И во время семинара мы все подробно изучим, как использовать наш ум, какое положение тела мы будем использовать во время практики. Okay, now let's see. Yeah, let's see one. We continue to see the big tree. So how to practice? Да, мы продолжим изучать большое дерево, то, как его практиковать правильно. We see another exercise, like for example. Например, посмотрим. А сейчас мы будем вместе с вами делать упражнение «Объединяя цигун. Ребенок молится Будде». Поставьте ноги на ширине плеч. Сложите кисти. Okay, now let's see how we practice. Also, we have the video and to help you to practice. Like the first exercise, for example. У нас есть все видео, которые вам потом впоследствии будут подсказка, как практиковать. Хао,
Сейчас мы будем вместе с вами делать упражнение Джун Яй Цигун. Ребенок молится Будде. Поставьте ноги на ширине плеч. Сложите кисти рук на уровне груди. Вращайте их на себя 8 раз. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Вращайте кисти рук от себя 8 раз. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Медленно опустите руки вдоль туловища. Ноги поставьте в исходное положение. Закончили упражнение. So during the teaching, we will use animation and some video together to help us to understand quickly. В процессе обучения мы будем использовать различные видео, анимацию для того, чтобы мы быстрее понимали образы внутри каждого упражнения. Okay, so that's all for today. And ну что, это все на сегодня, будем заканчивать. Yeah, see you tomorrow. И увидимся с вами завтра.